Он родился среди пламени и крови, но вошел в историю как строитель мира. Когда другие царили мечом, он царил разумом. Он был воином, но его истинное оружие – вера в единство. Его звали Акбар Великий, правитель, который превратил Индию в империю, где меч соседствовал с молитвой, а страх – с мудростью. Это история человека, который понял: власть над сердцами сильнее власти над землями. Наследник бури Индия, середины XVI века. Мир, где меч важнее закона, а вера разделяет сильнее, чем границы. Когда Акбар родился в 1542 году, его отец, император Хумаюн, был в изгнании. Младенец появился на свет не во дворце, а в шатре посреди песков. Судьба будто проверяла его. Если ты хочешь царствовать, начни с ничего. В детстве он видел, как империя рушится, как братья предают, как союзники бегут. Но он не забыл одну фразу отца: «Тот, кто выживет в буре, не боится грозы». Акбар взошел на трон в 13 лет. Империя была слабой, раздираемой мятежами. Но мальчик оказался не ребенком, он был вихрем. С юных лет он не знал страха. Он лично вел войска в бой, стрелял из лука, бился мечом, стоял рядом с солдатами. Однажды, когда враг прорвал линию, Акбар спрыгнул с коня, выхватил саблю и в одиночку удержал мост. Солдаты потом говорили: «Мы не видели императора, мы видели огонь в человеческом теле». Он завоевал Раджастхан, Гуджарат, Кашмир, Бенгалию. Его империя простиралась от Гималаев до моря. Но когда все ждали, что он продолжит походы, Акбар вдруг сказал: «Нельзя править мечом вечно. Кровь побеждает тело, но не души». Он остановился, чтобы строить. Пока другие разрушали, он возводил города. В его столице, Фатихпур-Сикри, стены были покрыты словами из Корана и Вед. Он искал не победу, он искал смысл. Акбар был мусульманином, но он видел, как религия превращается в оружие. Он созвал ученых всех вер – мусульман, индуистов, джайнов, зороастрийцев, христиан. Они спорили днями, а он слушал. Так родилась идея, которая изменила Индию. Дин и Иллахи – вера Бога единого. Не ислам, не индуизм, не христианство – синтез истины, очищенный от фанатизма. Легенда говорит, что он сказал: «Бог один, но люди зовут его тысячи имен. Я, лишь тот, кто слушает религиозные фанатики, его ненавидели». Но народ боготворил, потому что впервые император не делил подданных, он объединял их. Женщина, которую он любил, ее звали Джодха. Индуистская принцесса, которая стала женой мусульманского правителя. Брак, казалось бы, политический, но стал символом единства. Она принесла в его жизнь тишину, которой не было на поле боя. Говорят, когда Акбар был в гневе, она лишь касалась его руки, и буря стихала. Вместе они воплотили то, о чем он мечтал. Империя – это семья, где разные веры сидят за одним столом. Акбар не только воевал и философствовал, он строил дороги, каналы, города, сады. Он создал систему управления, где каждый чиновник подотчетен не религии, а закону. Его суды были открыты для бедных, его армия – для всех народов. Он отменил налог на немусульман, позволил женщинам владеть землей, создал библиотеку с тысячами книг. Он не просто правил, он создавал цивилизацию. Тень власти. Но не все было светом. В конце жизни он столкнулся с предательством и болью. Его сын Джахангир поднял мятеж. Акбар не ответил войной, он лишь сказал: «Я создал империю, но не смог воспитать наследника». Это были слова человека, который понял, что величие не передается по крови. Смерть, которая не стала концом. Когда Акбар умер в 1605 году, над его телом молились мусульмане и индуисты, христиане и сикхи. На его могиле в Сикандре написали: «Здесь покоится тот, кто понял, Бог в каждом». Империя. Моголов пережила его на века, но ни один из правителей не смог стать равным ему, потому что сила без разума – это просто страх, а разум без веры – это пустота. История Акбара – это не о власти, это о человеке, который понял, что истинное завоевание – это покорение себя.
Пока мир делится на своих и чужих, его слова звучат как напоминание. Империи рушатся, но мудрость живет дольше мечей. Если эта история тронула тебя, поддержи видео лайком и подпишись. Впереди еще десятки легенд, императоров и безумцев, которые доказали, история — это зеркало человечества.